Вот лидер появился. Это вот серебряный призер гонок. Анатолий красиво О, идет. Красивенно появляется бронзовый призер чемпионата города Лебедина сезона 2016 года. Очень красиво идет Володя. Оп-хоп-хоп, оп, оп. работаем, работаем, голову вы же, поехали! Красавец. Привет. этот молодой человек с большим спортивным прошлым лидирует в гонке среди участников, которым более 40. Сережа Сахно. По этой трассе когда-то бежали выдающиеся спортсмены Лебединщины Николай Костюков, Василий Владимир, Бескаравайные когда-то даже президент Виктор Ющенко участвовал в соревнованиях на этой трассе. Также здесь соревновались Михаил Осовицкий, Юрий Кострыкин. Много внес в развитие лыжного спорта тренер Радченко Иван Степанович. И многие-многие, которых я не назвал сегодня, делали здесь Спортивную карьеру, жизненную карьеру закалялись, потому что таких красивых мест, как здесь, мало ездить в Украине. В Тройки лидеров изменений не произошло. Пошли на финишный круг.